А вы тоже знали, но забыли золотое правило ремонта «двигаемся сверху вниз». Я тоже сначала поторопилась, но потом вспомнила, спасибо подписчику, и решила делать все по порядку. После коридора перешла в спальню, нанесла финишную шпаклевку, тщательно зашкурила каждую стеночку, пыли было море. Потом спустилась на пол, убрала все налипшие капли гипса и плиточного клея, хорошенько обеспылила, пропылесосила и загрунтовала поверхность. Теперь пол готов к укладке ламината, который я начну сама класть уже завтра, а как это будет, увидите в следующем рилсе. Ну а потом перейду к укладке керамогранита в коридоре в уровень с ламинатом в спальне. У меня уже дрожат поджилки, но назад дороги нет.